підтримки цивільного корпусу «Азов» та «Ультра» на байдуже до спорту «Молодь» нашого міста вийшла на марш підтримку футбольного клубу «Авангард».

Чего вы решили принять участие в акции? Чтобы показать городу, что слова Григорьевича да, да. о том, что Авангард не нужен Краматорску, не являются правдивыми. А какие его слова были? Его слова были о том, что городу Краматорску не нужен такой клуб, как ВК Авангард. Ага. А почему? Ну, это уже его, а это его личная головная боль, наверное. У него лучше спросите, почему он так сказал. И вот вы идете к горсовету, что, какие ваши требования Мы, мы идем не именно к горсовету с требованиями, мы просто, ну, мы идем, это, конечно, наше как бы, пункт назначения. Хочу, чтобы наша команда тренировалась на цирк Абдумов. И не, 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 было, чтобы такого, как сказал Скудер, что, что Краматорск не нужно. Потому что мы хотим, чтобы наш клуб тренировался. Хотя бы играл на, на том же блюминге. А почему он не может тренироваться Потому что Скударь запретил. Проведена по какой причине? Поводом послужило то, что Григорий Маркович Скударь в устной форме передал, сказал нашему президенту в ответ на просьбу арендовать поле для товарищеского матча с сапфиром, что он ни под каким предлогом не даст на это согласие. И вообще, в принципе, такая команда, как Авангард, Краматорску не нужна. Мы собрали ребят с фан-сектора, подошли обычные рядовые болельщики. Также мы, ЦК «Азов» Краматорск, ребята ЦК «Азов» Доброполя Красноармейска приехали поддержать нас. Цель, ну вот, главная цель этой акции заключается в том, чтобы таких слов больше никогда не звучало, во-первых. Во-вторых, как я как уже говорил, что из практики известно, что любое слово может превратиться в действие. И чтобы эти слова никогда в жизни, не дай бог, не превратились в действие, чтобы никто не ставил палки в колеса Авангарду, мы показали и будем показывать то, что мы любые меры такие будем пресекать и всегда будем до конца стоять за наш клуб и за наше руководство.